как на тебя шили. Красота. Ну что, как э, э, шеф шефу теперь. Начнем э, для начала с экскурсии. Горячие процессы, как ты видишь, здесь. Обычные индукционные плиты украинского производства. Здесь заготовочные истории, моечные, холодильные столы. Да, Любимые Олины. Да, классные, мне очень нравятся. Мойка, конечно, тоже бомбезная конечно же, ледогенератор. Блин, классно. Компактно, красиво все. Все под рукой у тебя. Я бы хотела на такой кухне работать. Успешный ресторатор покажет Леси, как перетворить млинцы и даруны на гастрономичные шедевры. Вот какая ты молодец. Ну все, так ты и есть шеф-повар. Слушай, что ты это скрывала так долго это от меня? Объединим mm -hmm. достояние Гордона Рамзи и Джейми Оливера. Давай Приготовим блинчики, только сделаем их цветными, с быстро маринованной семкой. Да? да. Ты используешь какое тесто, когда готовишь? На молоке или на, на, молоке, на кефире? Да. На кефир молока. молока, полкило муки, 4 яйца, масса растительная, добавляю, ну, соль, сахар. Кусок свежего лосося, крупная соль. хорошенько. А почему именно крупная? Потому что она не растворяется. Это очень крупная Очень влага. быстро. Да, она не растворяется, и он в итоге будет малосольный, как нам с тобой mm -hmm. нужно, потому что соленый лосось лучше не использовать. Сахар. Добавляем кислоты. Mm -hmm. В данном случае у нас Лимон, да? лимончик. 10 минут, Маринон, пока мы с тобой да, готовим да? все остальное, и лосось будет промариноваться. У нас есть чинила каракатица. Добавляем. чернила да. каракатица, да. а масло можем не ну, добавлять, да, потому не что оно слегка маслянистое. Ты уже шеф повар, будь смелее. А? Молодец. А так пробовал. А? Молодец. Давай, красивенько выкладывай. Красивенько. Я руками все это делаю. Не знаю, как вы, Дима. Окей. Хорошая идея. Пусть у нас один таким образом, а эти рядышком в виде суши рольчиков. Красивенько? Прикольно, Красивенько. Пожалуйста. Дима внушил уверенность. Мы же повара. У нас здесь руки. Ноги, нож, достка, голова і як би, ми дожми творити. Готуйте млинці з чорнилом каракатиці за рецептом Дмитра Борисова. Надсилайте фото та свої рецепти на адресу на ножах Равлик Укрнет.